Лепестки Майи. Моя любовь погрузилась в Майю и не на шутку увлеклась ею. Мнит, что она белые лепестки цветущих фруктовых деревьев. Белеет и распускается повсюду, куда я не пойду. Там сливовых цветов, а там яблоневым цветом. За поворотом облаками вишни и терна. Пойду в другую сторону, а там приковывает к себе мой взгляд. Заманивает нежным благоуханием, манипулирует моими руками, чтобы я взяла хоть кусочек ее с собой. Я не могу устоять перед ее волшебными чарами. Приношу прекрасные бутоны и цветы домой. Будто любовь – это нечто вещественное и осязаемое. Эту материализацию и манифестацию себя она освоила на 5+. Даром, что майя – это только иллюзия. Думаю, что моей любви будет очень трудно избавиться из ее оков и осознать свою невещественную природу. Лепестки мои.